В городе Новосибирске не только устанавливают незаконные киоски, но и еще в этих киосках сотворяется противоправное деяние. Буквально недавно, на этой неделе, мы провели несколько контрольных покупок. Обозначаем площадь Калинина, улица Дачная, с левой стороны расположены киоски. Заходим, покупаем, осуществляем покупку. Если берем по безналу, по карточке, то нам выдается чек. А если по наличным расчетам, то чек не выдается. На вопрос продавцу, почему вы не выдаете чек, если вы нарушаете правила торговли, нарушаете защиту прав потребителей закон, нарушаете административный кодекс, налоговый кодекс, ККМ, контрольно-кассовые машины, законы. Она говорит так, продавец, ну вот так вот, только вот когда будет пик, тогда будет вот вам вот русская национальность, тогда только вам будет и чек. А если за наличку вы даете, вы же, говорю, нарушаете. Она говорит, ну вот так и так. То есть на сегодняшний день нелегалы, которые торгуют на территории Новосибирской области и Новосибирска, осуществляют противоправные деяния, уходят от налогов. То есть вся наличка у них идет в карман. Поэтому мы обращаемся к надзорным образом. Ну сколько вы будете просто вот над нами издеваться? Прокуратура, Роспотребнадзор, мэрия города Новосибирска, это все ваше, и налоговая инспекция. Когда вы начнете их проверять? Кассовый аппарат стоит, чек не выдается. Спасибо.